Наами Гасанов, репорт Баку. Два вопроса, Мария Владимировна. Вы уже упомянули о Марке Цукерберге, о соцсетях в том числе. Вот прокомментируйте этот момент там, про фабрику троллей и о том, что это делалось для русскоязычных граждан Азербайджана, и в том числе и других стран СНГ. Зачем это нужно и откуда у Марка Цукерберга такие данные? Имеет ли он право... Подождите, он не скрывал на протяжении последних, мне кажется, даже уже месяцев, может быть, даже больше, идет очень плотная работа американских соответствующих структур с представителями вот этих, вот, как раньше американцы называли new media, да, сейчас они немножко по-другому начинают себя вести в этой сфере. Это было очень серьезное, назовем это, общение американских спецслужб и представителей соцсетей. От них все время что-то хотели, от представителей соцсетей, постоянно что-то требовали. На какие-то шаги крупные американские соцсети не пошли, на какие-то, видимо, были вынуждены пойти. Вот и все. На основе какой конкретно информации компания Facebook принимала решение о блокировке, будет интересно узнать, какое конкретно ведомство Соединенных Штатов Америки предоставило какие конкретные данные. Нам кажется, что в первую очередь, раз речь идет о России и зарегистрированных в России средствах массовой информации, можно было бы эти данные предоставить российской стороне по официальным каналам. У нас есть соответствующие эксперты на этот счет. Никаких данных предоставлено не было. Мало того, мне неизвестно, чтобы в ходе контактов, которые осуществляли представители компании Facebook с российскими официальными представителями, а такие компании были не так давно состоялись, у компании были бы какие-то претензии, которые они озвучивали к российским СМИ, имеющим свои аккаунты в социальных сетях. В любом случае, являясь проводником идеи о беспрепятственном распространении информации, и мы, кстати говоря, это поддерживаем, я хочу напомнить, что Россия поддерживает я имею в виду эту идею такой игры по правилам и игры на равных, в частности, на площадке соцсетей, просто там присутствуя, делая это по всем правилам, которые обозначены Фейсбуком. Так вот, мне кажется, имело бы смысл передать вот эти некие данные, которые есть у Фейсбука, российской стороне. Если есть конкретные претензии, когда, например, соответствующие аккаунты, их модераторы нарушили какие-то законы, хотелось бы понять, какие законы. Если это законы сообщества Facebook, это не так, потому что иначе их бы блокировкой занимались точечно и не в единицу времени сотню заблокировали, а блокировали бы аккаунт за аккаунтом по мере поступления жалоб. Этого не происходило. Значит, нарушены какие-то иные правила, или иные инструкции, или иные законы. Какие? Точно не Фейсбука. Американского законодательства? Дайте нам, покажите нам их. Кто еще нарушает законы американские, кто еще нарушает положение американского законодательства? Давайте разберемся, давайте сделаем так, чтобы в будущем этого не было. Понимаете, на основе чего было установлено и принято решение, и помимо всего прочего, это же колоссальные еще имиджевые издержки для тех самых средств массовой информации. Это не только финансовые издержки, это не только вопрос технологии работы со своей аудиторией. Это, помимо всего прочего, имиджевые издержки, что средства массовой информации безосновательно, на основе каких-то домыслов и каких-то закрытых, опять же, материалов блокируются аккаунты в соцсетях. Создало впечатление, что Facebook отслеживает русских и, помимо этого, еще русскоязычных граждан в других странах мира. Будет ли МИД России официально обращаться в эту связь? Конечно, будет. Я же об этом сказала, что, безусловно, мы будем пытаться понять, о чем идет речь, на основе каких решений это было принято, что не так с этими аккаунтами. То есть о чем идет речь. Пока из заявлений, так сказать, менеджмента Фейсбука это не ясно. Но то, что, опять же, на них оказывалось колоссальное давление относительно демонстрации такого своего неприятия некого вмешательства в России, используя соцсети в выборы, это очевидно. Это никто даже не скрывал.
Вопрос про посла России в Баку. Утвердил комитет по делам СНГ в Госдуме по представлению Министерства иностранных дел. Чем руководствовался МИД России при представлении именно этого кандидата? То есть интересна характеристика его. И насчет Агримена. Как по договоренностям, когда ждать от Гримена, от обратной У стороны? нас есть правило, которое было установлено еще в 90-е годы, согласно которому российское внешнеполитическое ведомство, как, кстати говоря, и другие структуры власти, не комментируют назначение послов. Они начинают комментировать их, рассказывать, представлять, знакомить с аудиторией, давать какие-то там напутствия только после того, как выходит указ президента о назначении того или иного посла. Это правило придумали не мы, не в МИДе, это соответствующая инструкция, которая, еще раз говорю, назовем это инструкцией, не помню, как точно она формулируется, которая была утверждена еще в 90-е годы. Вот исходя из этого, представление любых послов на МИДовской площадке, а вы знаете, что мы ввели в практику последних лет, когда наши послы, уезжающие в ту или иную страну, дают интервью накануне, публикуются их не только биографические данные, но и какие-то статьи и так далее, и так далее. Это все происходит после назначения и выхода указа президента. Вот все разговоры на этот счет по любой стране начинаются с момента опубликования указа президента. Спасибо большое. Да, пожалуйста. Здравствуйте, Мария Владимировна. Эдвард Чесноков, «Комсомольская правда». У меня не вопрос, у меня маленькая просьба. На предыдущем брифинге вы демонстрировали очень интересную брошюру с английскими лордами, приехавшими на Олимпиаду 1936. Вопрос от сообщества историков, которые попросили меня вам переадресовать. Можно ли все-таки ее выложить в сети, чтобы мы все могли насладиться этим чтением? Конечно. То мы просто не нашли, вот искали, может быть, вы дополнительно ссылочку там у себя в соцсетях выложите. Это реальная брошюра, это не, мы ее нашли не в интернете, мы ее нашли где надо, мы ее нашли, мы умеем. Это брошюра оригинального, так сказать, немецкого качества, изданная в Германии. Я помню, даже сказала, в каком году. В 1936 году. Мы можем дать вам посмотреть, чтобы вы удостоверились в ее подлинности. И мы можем, безусловно, выложить скриншоты. Сделаем это с удовольствием. Я нигде не видела, что была ссылка онлайн на этот документ. Если вы найдете, мы можем просто дать вам название, пожалуйста, поищите, может быть, в каких-то архивах есть и ссылка на этот документ. Но это просто то, что мы вот нашли в Германии. Да, пожалуйста. Здравствуйте, это Маша Другов, Полское телевидение. Неделю назад наш коллега здесь попросил вас прокомментировать вот факт задержания в Польше гражданина Польши. Да. Но если не хотите комментировать, мы понимаем. Вы знаете, я помню, что такое было. Хорошо, а могу еще добавить один вопрос? Я прошу прощения, я сейчас на этот вопрос отвечу, я прошу прощения, забыла упомянуть, что такой вопрос был. Материал у меня есть. Был, значит, задан вопрос относительно задержания Агентства внутренней безопасности Польши сотрудника Министерства энергетики этой страны, некого Марека В., якобы поддерживавшего контакты с сотрудниками российской разведки и передававшего им информацию, касающуюся, в частности, подходов Варшавы к проекту «Северный поток-2». Вот об этом обо всем мы узнали от вас, от журналистов и средств массовой информации. Посольству России в Польше это лицо неизвестно. Мы не исключаем, что это тоже на волне вот этой вот высылки дипломатов, какой-то там русофобии, разогреваемая тема. Честно говоря, исключать и, так сказать, что на фоне всей истории Солсбери эта тема тоже каким-то образом, на ней можно поспекулировать, я не могу этого отрицать. Ничего имеющего под собой какую-то реальную почву, вообще даже в плане вот информации, такого даже близко нет.
Позвольте, пожалуйста, еще один вопрос. Неделю назад, когда наш министр иностранных дел предъявил, что после будут выдворены 4 дипломаты России, он использовал такие слова, что он думает, что вот 4 дипломата, их деятельность не только дипломатическая, и он не исключает, что их действия тоже в каком-то смысле нелегальные. Как вы бы скомментировали вот такие слова? Ну, очевидно, наличие тех же самых тезисов, как highly likely. Если есть конкретные претензии, так о них надо сказать. О них можно сказать о российской стороне, если это в Варшаве считают необходимым, и без этого не могут, можно сказать, и общественности. Вам что-то об этом известно? Нам об этом ничего не известно. Как я сказала и говорила об этом на прошлом брифинге, каждый, так сказать, визит наших послов, которых вызывали, дабы передать им список, либо список дипломатов, которые выдворяются, либо ноты соответствующие, сопровождался вопросами о причине, и нам говорили, что причина так сказать, заключается в солидарности, поддержке Лондона. Так вот вопрос, это поддержка Лондона или есть конкретные претензии к этим людям? И чтобы, вы знаете, кстати, вот вы задали вопрос, я вспомнила, были какие-то такие тоже странные материалы в некоторых средствах массовой информации, когда возвращались дипломаты из разных стран, их пытались фотографировать. По понятным причинам мы не занимались организацией съемок их отъезда, просто я вам объясню почему. Людям дали всего несколько дней на то, чтобы собраться. Среди этих людей много, не просто много, огромное количество членов семей, детей маленьких. Соответственно, мы не считаем, что съемка детей и съемка членов семей, да и самих этих людей вот в таких чрезвычайных обстоятельствах, она правильная, и поэтому никакой организационной части в плане освещения не было. Но так или иначе, информация о том, когда, на каком транспорте, в какой аэропорт поедут дипломаты, она просачивалась в местные средства массовой информации, из углов, из машин, чуть ли не с деревьев велась съемка, как они уезжают. Не отличились деликатностью российские средства массовой информации, тоже караулили значит, когда речь шла о прибывающих, ну, например, из, по-моему, Штатов дипломатах, тоже снимали. Я опять же хочу сказать, тоже об этом не говорили, там среди этих людей были женщины вот практически, которые должны вот-вот рожать, понимаете? То есть эти все вещи, да, не учитывались вообще никем, ни высылаемой стороной, ни средствами массовой информации, но мы прекрасно понимаем и вашу работу тоже. Это невозможно, видимо, остановить, если непонятно самим, что это делать не очень этично, то и останавливать бесполезно. Ну так вот, чтобы снять все возможные спекуляции на тему того, что якобы, вот я говорю, что я в этих материалах видела, что якобы там специально дипломатов не снимали, и якобы это не те дипломаты, какие надо, лица не давали, за шторками их вывозили. Я вам хочу сказать, что в ближайшее время мы объявим эту дату, наверное, чуть позже, состоится встреча с этими дипломатами в МИДе с участием министра иностранных дел и пригласим вас в средства массовой информации, сделаем ее максимально открытой, чтобы не было никаких спекуляций. Люди приехали, у них была возможность уже каким-то образом всю эту ситуацию, так сказать, привести в нормальное русло, в стандартное. Никто их не скрывает. Это абсолютно абсурд. Как можно скрывать людей, которые работали за рубежом, были заявлены в стране пребывания, не знаю, жили, кто-то 1 месяц, кто-то несколько лет, проводили свободное время со своими знакомыми в этой стране. Еще раз говорю, что вот хочется абсолютно поставить точку в этих разговорах и, соответственно, дополнительно вас проинформируем. Да, пожалуйста.
Японское информационное агентство Киодо. У меня уточняющий вопрос по поводу высылки дипломатов. Сейчас Россия принимает ответные меры в отношении европейских стран, выславших российских дипломатов. Но есть еще организация НАТО, которая сократила представительство России при своей организации на 10 человек. Будут ли приняты ответные меры в отношении этой организации, ее представительства в Москве, так называемого информационного бюро НАТО? И будут ли эти меры зеркальными или асимметричными? Но у нас никогда ничего не остается без ответа. Могу уточнить у наших специалистов, каким образом этот абсолютно недружественный шаг со стороны Североатлантического альянса, какой ответ будет на него дан, и вам обязательно сообщу. Да, пожалуйста. Японская газета «Юмиури». Не могли бы уточнить, завтра должны состояться переговоры министра иностранных дел КНР Ван И и Сергея Лаврова. В какой половине дня это произойдет? И, извините, если я повторюсь, Ли Йон Хо, он посетит только Москву? Есть информация или какие-то другие еще города? Что касается программы визита, вот отвечая на ваш второй вопрос, я хотела бы сказать, что программа визита главы МИД Северной Кореи, непосредственно его часть программы, пожалуйста, уточните у северокорейской стороны, например, в посольстве. Мы можем комментировать только то, что вот я уже, о чем я сказала. Если у меня будет дополнительная информация, мы вам ее тоже предоставим. Что касается завтрашних переговоров с главой МИД КНР, Китая в Москве, то они состоятся, если так можно сказать, в обеденное время. Они будут включать в себя традиционную часть переговоров, потом пресс-конференции и рабочий ланч, по крайней мере, так запланировано. А переговоры сами с господином Лавровым и Ли Йон Хо произойдут в Москве? Да. Спасибо. Другой информации у меня нет пока на этот счет. Да, пожалуйста. Герман Парлов, Федеральное агентство новостей. Во-первых, хотелось бы выразить вам благодарность за поддержку, которую вы оказали нашему изданию. Хотелось бы попросить еще поставить этот вопрос как-то на мониторинг, чтобы, может быть, на следующем брифинге тоже прозвучало, может быть, реакции Госдепартамента. А можно я позволю себе то, что еще не позволяла? Вот у нас есть вопросы, были от CNN. Относительно этого кейса. Это ваши были вопросы. Вот сидит представитель как раз Федерального агентства новостей, которых заблокировали. Правильно я все говорю? А вы не можете как-то между собой еще пообщаться? Может быть, вы интервью какое-то возьмете? Может быть, вы уточните, за что их заблокировали? Может быть, вы как-то американской аудитории расскажете, что вот есть люди, они открытые, они занимаются журналистской деятельностью. Я, кстати говоря, представителя этого СМИ вижу на брифингах гораздо чаще, чем вас. Поэтому я не знаю, чем они там занимаются, за что их заблокировали, но то, что они занимаются журналистской деятельностью, я могу точно подтвердить. Вот как-то, понимаете, какую-то кооперабельность или какую-то реальную солидарность проявить вот в связи с блокировкой ваших же коллег. Еще раз говорю, если есть какие-то данные, которые говорят о том, что, например, Федеральное агентство новостей занималось какой-то несоответствующей, неподобающей ценностям Фейсбука деятельностью, мы бы хотели тоже об этом знать. Мы не просто как представители государственных учреждений, но именно потому, что нам эти средства массовой информации задают эти вопросы. Вот я позволила себе такую ремарку. Понимаете, можно делать много репортажей на этот счет для американской аудитории, а можно пообщаться непосредственно с представителями заблокированного средства массовой информации, которое пришло в этот зал не потому, что это коснулось их, а потому что они ходят в этот зал каждую неделю и очень активно освещают вопросы внешней политики. Вот я это могу удостоверить точно. Извините. А вопрос будет относительно пресловутого Солсбери. Вот уже прозвучало и дезинформация со стороны Лондона. Непонятно только одно. Зачем эта провокация, собственно, нужна? Да? Это та пробирка, после которой нас начнут бомбить, или это заметают знаете, мы следы много Праги? раз говорили уже на эту тему. Во-первых, все рассуждения без фактического материала не все неблагодарны. Это все как бы гадание на кофейной гуще. И после этого, когда мы пытаемся даже в отсутствии информации как-то смоделировать ответы на поступающие от вас же вопросы, наш же Лондон обвиняет в том, что мы придумываем и вбрасываем версии. Вот мы
пытаемся на вопросы ответить, предположить, для чего, хотя информации нет, но и при этом все-таки оставаться в рамках какого-то правового русла, чтобы не заниматься действительно распространением несоответствующих данных. Мы об этом говорили, что из того, что мы видим, из тех фактов, которые скудные у нас есть, и как раз из отсутствия фактов, намеренного сокрытия фактов, мы делаем вывод относительно того, что это могло бы быть выгодно с целью, в частности, перефокусировать внимание со стороны мирового сообщества от, ну, например, Восточной Гуты, о которой говорили 3 месяца, а потом нужно было продолжать говорить, либо отвести внимание. Почему? Потому что оказывается, что все те обвинения, которые выстраивались западными коллегами в отношении, и все те прогнозы, которые делались, они все несостоятельные. Второй момент – это, безусловно, фактор химического оружия, опять же, на территории Сирии. Потому что именно применение химического оружия является красной линией для всех сторон в плане принятия решений. Именно с химическим оружием увязывает Запад и коалиция, которая возглавляет Соединенными Штатами Америки, вопрос легитимности режима Асада. Ведь до этого нам говорили, что он просто должен уйти, вот просто, потому что вот просто он такой плохой. А потом, когда от этой концепции отошли, сказали, он плохой, и он должен уйти, потому что нарушает международное право в виде применения химического оружия. И тогда мы стали говорить о том, что давайте разберем факты. Фактов опять нет, я сегодня об этом говорила, Хан Шейхун и так далее, и так далее. Таким образом, придумывая историю о якобы использовании России на территории Великобритании химического оружия, Россию пытаются вывести из правового поля обсуждения вопросов в принципе сирийской химии. Под предлогом того, что, ну, о чем говорить с Россией про химическое оружие в Сирии, когда она, вон, посмотрите, какими делами в самой Европе занимается. Это тоже может быть. Но еще раз говорю, это если говорить о мотивах. Потому что мы слышим о мотивах очень много со стороны Великобритании, что, конечно, у России есть мотив, и при этом ничего не называется. Ну, это абсурд, так сказать, предположение об устранении Скрипалей, просто абсурд. Абсурдно. Россия передала этих людей, извините, передала одного человека, Скрипаля, он был в заключении по официальному, легитимному решению суда, он отбыл наказание, он понес это наказание, его вина была и доказана, и признана, его передали в здравие, его передали в британской стороне, он попал на территорию Великобритании, где он, собственно говоря, жил и так далее. Уже британская сторона, включая британские спецслужбы, несла соответствующую ответственность за его судьбу, ведь он работал именно на них. Соответственно, какого-то мотива, связанного с устранением, гипотетическим даже, Скрипаля быть в принципе не могло. Тем более накануне выборов, тем более там впереди мероприятия. Это не вопрос того, что есть увязка между совершением преступления и так далее, но вопрос того, что все, что творится сейчас, все эти факторы говорят об абсурдности наличия мотива у России. Но если говорить о, так сказать, наших контрпартнерах, там этих мотивов навалом, очень много. И еще раз говорю, это очень неблагодарная история рассуждать на эти темы, не имея фактов на руках. Именно поэтому мы их очень хотим получить. Я перечислила все те факты, которые нам нужны. Они нужны, опять же, не только нам. Мне кажется, теперь они уже нужны в том числе и подданным Великобритании. Настолько их пытаются обвести вокруг пальца. Я думаю, что в первую очередь это то, что нужно именно самому Соединенному Королевству объясниться, в том числе со своими подданными. Есть еще вопросы? Да, пожалуйста. Мария, Банки и финансы, Иван Воронцов. У меня такой вопрос. Понятно, что высылка дипломатов из разных стран – это недешевое удовольствие, в кавычках. Вопрос в следующем.
когда восторжествует Россия и все наши враги падут, будет ли Россия требовать возмещения финансовое, связанное с затратами на высылку дипломатов? Спасибо. Вы знаете, я первый раз слышу о таком ракурсе обсуждения этой проблемы. Раньше никаким образом я об этом и не думала, и не рассуждала. Честно говоря, еще раз говорю, что первый раз слышу о таком подходе, о финансовом подходе. То есть никогда даже не в истории о таком не слышала. Есть меры, которые предпринимаются, есть зеркальный ответ на них. Да, пожалуйста. Здравствуйте, Мария Владимировна, японское информационное агентство JG Press, Анастасия. Я бы хотела немножко уточнить вопрос своих коллег про предстоящие переговоры глав внешнеполитических ведомств России и КНДР. Скажите, среди прочих тем планируется ли поднять вопрос подготовки встреч на высшем уровне? Спасибо большое. У меня к вам аналогичный предыдущим ответ, что встречи на высшем уровне комментируются в различных аспектах высшим уровнем. Я поэтому спросила про подготовку. Подготовка же ведется Министерством иностранных дел. Да, как могла, так и ответила. Если больше нет вопросов, тогда уже по второму кругу, да, пожалуйста. Спасибо. Еще один вопрос. Вы сегодня упомянули книгу Вила Мирзаянова. И такой вопрос. Может ли Россия инициировать в правовом русле обвинение в сторону США о нарушении Конвенции по нераспространению химического оружия, потому что они опубликовали эту книгу? Именно об этом говорили в этом зале наши эксперты, которые занимаются вопросом нераспространения, в том числе нераспространения оружия массового уничтожения. Это был брифинг с участием и военных экспертов, и они именно об этом и говорили. Вот непосредственно в этих стенах, правда, не перед журналистами, а перед дипкорпусом. И назвали вещи своими именами, сказав о том, что публикация соответствующих материалов прямо нарушает соответствующие, опять же, упомянутые мною сегодня статьи Конвенции. Спасибо вам большое. До следующих встреч. До свидания.